И сейчас у нас там секретный прибор активного персонала, господин Лучей Самойлов, который является директор компании «Украина». Добрый день. Добрый день. Добрый, Добрый день. день. Рад вас Спасибо, что пришли. Кстати, я очень хорошо порадован вам организацией. Ровно, четко все. Молодцы. Вот. У меня, кстати, вот такая полчаса для того, чтобы вам рассказать о секретах подбора эффективного персонала. Вот я вам расскажу о нашем подходе, о том э, о подходе перформанса. Я знаю, что в этом зале есть ряд компаний, которые уже сотрудничают с и знают наши секреты. И с их позволения, если вам будет интересно узнать, вы сможете пообщаться. Вот. Но перед тем, как начать, я хотел показать маленький ролик. Пожалуйста. Звук звука сейчас не будет, но идея будет понятна. Thank <laughs> you. Что-то когда-то видели похожее в жизни? Каждый день, <laughs> Каждый день, да? Очень интересно. Я когда его увидел, я его увидел в чуть, -чуть в другом формате, но идея была именно эта, что я владелец его увидел, потом большого вот по мне нашел. Я прям в лицах увидел, кто где-то находится. Хорошо. Вот ключевая идея, которую бы я хотел посвятить на сегодняшнем выступлении, это о том что самое главное – знать, куда смотреть. Вы согласны с тем, что специалистов и специалистов в любой области можно разделить или выделить в принципе по такому критерию? Специалист знает, куда смотреть, а специалист не знает. Согласны? Ну вот, если позволите, скажите, чем ваша компания занимается? Продажа. Чем? Садовой техники. Садовой техникой. Вот, если бы перед вами поставили какой-то экземпляр садовой техники, не знаю, что это было. Газонокосилка, да, допустим, и передо мной. Вы на нее посмотрели, вы я на Как вы думаете, кто хочет в будет? Нет. специалист? Вот. Я бы увидел, ну, наверное, газонокосилка, газонокосилка. Мало чего понимая я в ней, я в ней не смог найти нюансов, тонкостей и деталей. Специалист бы увидел детали и тонкости. Вы согласны с этим? И вот точно так же, в принципе, в любом вопросе, вот, что касается, не знаю, материальных каких-то вещей, если вы не специалист в автомобилях, а вам нужен автомобиль определенного классификации, то вы легко можете найти такого специалиста. Вы согласны? Вы приходите, и вам такой человек, специалист рассказывает, какие характеристики, какие модели, что нужно, какую и даже бери какую модель например. Хорошо. А что касается людей? У вас открытая вакансия. Открытая вакансия. И к вам на эту вакансию приходит несколько кандидатов. Вот заходит кандидат. Вот прямо сейчас они заходят и стоят перед вами. Вот куда смотреть людям, чтобы делать выводы? Вот куда смотреть людям, чтобы делать выводы? Вот перед вами два кандидата. Посмотрите, на сегодняшний день, как вот из личного опыта, вы согласны с тем, что собеседование это в принципе точка принятия решения? Да. У вас так? Да. Ну, отлично. Перед вами два кандидата на собеседование. Вот куда вы смотрите сейчас кандидату, чтобы делать выводы? Брать его на работу или не брать? В да. душу. В душу? Поделишься хорошо, когда будешь закладывать. Серьезно, вот свои личные наработки поделись сейчас. Куда вы смотрите, чтобы делать выводы? Брать этого человека или не брать? Внешний вид. Общий внешний вид? Да. Спасибо. Еще. В глаза. Хорошо, спасибо. Очень часто в глаза. Еще. Что он принес с собой на собеседование? Вы имеете в виду резюме? Ручка должна быть обязательно. Он должен подготовиться. Спасибо. Спасибо его трудовая... Ну, наверное, вас реализует э, как бы, перечень мест, где он работал до а этого. Эффективность там. Да. Хорошо, хорошо. Еще. Отношение цели э, к цели, да, есть ли цели в жизни, стереотипы а. в жизни, ценности. Его стереотипы, его подход к цели, супер. Еще какие варианты? Ну, вы все нанимаете. Давайте подберите руки, кто сталкивается в повседневной деятельности с нами. Ну, большинство. Вот те, кто сталкивается, куда вы смотрите? Вам приходит кандидат. Те, кто знает, молчите. я пришел к вам на собеседование, спасибо. Хорошо, я пришел к вам на собеседование. Какие вопросы вы задаете? Что такое личный характер? Чем больше, тем больше. Ну, то есть, кто он, что-то о нем, какие-то вопросы, да? Конечно. Зачем он сюда пришел? Спасибо. Он приходит маска я не знаю, сколько у нас здесь человек, наверное, около 30, может чуть больше. Обратите внимание, что мы все смотрим в разные стороны. Все смотрим в разные стороны. Чуть больше или меньше в глаза, на жестикуляции, на внешний вид, но все в разные стороны. Интересный момент. Специалисты в найме. Каждый день вы часто сталкиваетесь с наймом. И все смотрим в разные стороны. Кстати, насчет глаз. Вот у кого есть такое вот учение, приходит кандидат, и мы смотрим на него, но на глаза обращаем внимание. Да? Поднимите руки ну, честно. Спасибо. Вот. А скажите из своего собственного жизненного опыта, у какой категории граждан, по вашему мнению, самые честные глаза, которым хочется все отдать? У мошенников. У мошенников, у профессиональных мошенников. И кого Бог миловал, тому повезло, а кого не миловал, тот знает. Профессиональный мошенник, у него такие глаза, что на самом деле вот красин. Не хочется доверять. Точно. Просто, просто вот я сейчас хотел обратить внимание, что не объективные критерии. Вы согласитесь, вот мой внешний вид, моя, моя спекуляция, что из вы принес на собеседование, может ли это вам давать уверенность в том, что я буду продуктивным сотрудником власти компании? Не обязательно. Вот. Хорошо, скажите тогда, для чего вы проводите собеседование? Что вы хотите увидеть на нем? Действительно, наверное, на Давайте, Давайте поучаствуем, чужие. Вот не ошибусь ли я, что всем нам нужны продуктивные сотрудники. По продуктивностью я имею в виду, это люди, которые могут приносить результат. Не ошибусь? Вы хотите увидеть это на собеседовании, правильно? То есть как идея. То есть, в принципе, весь цикл найма, который мы простраиваем, он заключен на то, чтобы привлечь такого человека, выделить его из ряда кандидатов, которые приходят, и нанять. Супер. Вот о чем занимается перформия, она занимается только одним. Занимается только в вопросах найма, исключительно подбора персонала. Но в этой области у Перформе, я считаю, лучший инструмент в мире. Вот. Я с ней познакомился как владелец своей компании, и на свое время, столкнувшись с проблемами с кадром, когда, когда я и мой партнер занимались наймом все время, мы столкнулись с большой проблемой в 2009 году с персоналом. Перебрали много разных вариантов, нашли компанию Перформе, внедрили этот инструмент в себя компанию, обалдели от результата и после этого предложили компании Перформе продвигать его в Украине. Позвольте, будет вот несколько кадров, слайдов. Три Акока, и думаю, что вас не нужно в этом убеждать, вы сейчас согласны. Если проблема с персоналом, то о двух других вещах можно забыть. Согласны? Да. Спасибо. Хорошо. Вот э, если у вас открытая вакансия, у вас есть выбор нанять сотрудника своими силами или привлечь кадровое агентство. Вот Какой выбор вам ближе? И каким вы пользуетесь чаще? А? Своими, силами. Своими силами. У всех так или чаще пользуются кадровыми агентства? Ну, поднимите руки, кто, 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 кто сторонник нанять самому. Больших И, как правило, так всегда и бывает. Я не хочу вдаваться в подробности, почему, но мой опыт, стал, когда я сталкивался с рекрутинговыми агентствами, он был негативным, с своей точки зрения. Хотя я не исключаю, что я просто не нашел нужное агентство. Теперь еще пару слов про Биформе. Биформе обладает своей уникальной технологией, которую она обучает на семинарах. На семинарах. То есть мы передаем эти знания вам, после этого вы сами у себя в бизнесе занимаетесь этим. При этом мы даем еще все инструменты и помогаем их. Существует ли в более чем в 20 странах мира? Страны СНГ – это всего лишь одна страна. Мадридонов – это основатель компании. В 1984 году она появилась, и на сегодняшний день присутствует в большинстве таких европейских стран, вот. и частично в Японии и в Азии. Семен. Ну хорошо, давайте пойдем дальше. Давайте представим человека в форме воздушного шарика. И вот газ, вот шарик наполнен, это вот все ценное и полезное в человеке. Его опыт, его знания, его личностные качества. Э, тут говорят, все то, что ему помогает создавать и добиваться результат. А вот мешочек с песком – это все наши человеческие недостатки. Согласны с тем, что мы все не идеальны? Вот такая связочка. Шарик, наполненный газом, и мешочек с песком. Если газа больше человека то такой шарик способен лететь, способен приносить пользу, поднимать, у него есть подъемная сила. Если песка больше, то он падает, он уже не летит вверх. А бывают такие шарики, которые просто летать не умеют. И вот если компанию, любую компанию представить как сообщество шариков с разным количеством газа и песка, то в той компании, где газа больше, где способность и продуктивных сторон персонала больше, такая компания выживает и растет. Она способна пройти через много. И вот правильный найм это когда на открытую вакансию вы находите хороший шарик, с сочетанием газа и диска, у кого газа больше. Берете его в компанию. Тут у нас не в той форме. Ну, в общем, и такой шарик усиливает компанию. И такой шарик помогает компании лететь сильнее и быстрее. Неправильный когда находим, когда мы находим другое зачекание газа и песка выше. Берем его, и такая компания, здесь вот эта презентация, компания начинает падать. То есть, когда добывают переводы, это компания слабее. И вот вопрос такой, почему мы делаем ошибки, почему мы делаем ошибки во время найма? неправильно формируют, то есть нет неправильно изначально. Еще. Нет опыта, нет знаний. Нет знаний. Спасибо. Еще. Субъективизм мешает. Точно. Личный? Да. Да, есть. А еще я утверждаю, что все люди разные. Все люди разные. И просто исходя из того, что люди вот, вот разные, разные, необходимо действительно быть компетентным в этом вопросе. Вот. И здесь, здесь все, вместе, но большинство, я согласен, что и нам знания. И согласитесь, никто нас никогда не обучал тому, куда смотреть будем, чтобы делать это. Не обучали? Вот, вот приходим занимается. Вот, вот встречаются такие кандидаты. Вот уникальные кандидаты. Они, вот если в мультике видели, кто то тут тележка останавливает. Тут тележка тормозит и а останавливает. Вот шарик, у которого есть какое количество газа, но виска гораздо больше, летать не может. Но видите, он колючий. Это кактус. Шарик кактус. Вот это тот шарик, который тоже хочет работать, который приходит на собеседование, одевает вот такую маску. Приходит и говорит, вы знаете, я потрясающий сотрудник. Действительно лучший. Но вот это он изучил вашу компанию по сайту, он много чего о вас узнал. Он приходит на собеседование, классно выглядит. Принес одну ручки и все, что нужно. Он садится перед вами и отвечает на ваши вопросы. И уверяет вас, такой шарик будет отвечать на вопросы так, что вам понравится. Если вы будете его оценивать с позиции внешнего вида, глаз, жестикуляции, что он свой принес, его жизненный опыт и прочее, это топ и лучше. Вот, потому что для них жизненно важно уметь создавать это впечатление, уметь создавать эту вот эту иллюзию или маску, которая, которая закрывает эти колючки. И если не видеть эти колючки с этой маской, то если не видеть, то такой шарик разходит в компанию. То, что он начинает делать, то, что он начинает делать, он начинает прокалывать в других шариках. Он начинает прокалывать, люди кидать камешки, делать что-то, что выпускает газ и уменьшает способность компании. То есть это по-настоящему вредоносный тип сотрудников, это очень неполезные кандидаты, на имя которого одного такого можно привести к ну, знаю, потере всего бизнеса. Вот скажите мне, вот вы думаете, сколько нужно времени и усилий, чтобы построить это здание? Здание института, в котором мы сейчас находимся. Полгода. Полгода, и сколько человек должно работать на этом? Я думаю, что человек 200, наверное, да? 300 специалистов. Хорошо. А сколько нужно времени и усилий, чтобы разрушить это здание? Два часа. Да, один специалист со взрывчаткой, правда? Вот это очень похожая ситуация. Очень похожая ситуация, и вот такой подрывник, вот такой шарик. Потом приводит к тому, что компания, компания идет по нисходящей. Вот если у вас в компании есть статистики, статистики просто, статистики дохода, валового прибыли, капитализации, чего угодно, вот если вы видите продолжительное промежуток времени, и в какой-то момент у вас был перелом и был спад, то очень рекомендую вам посмотреть, кого вы наняли накануне. Очень может быть, что там было такой же. Еще один тип сотрудников, который очень часто встречается и о которых нам стоит знать. Видите, шарик, у него огромное количество газа, то есть способностей много, он действительно очень полезен. Он мог бы нам быть очень, очень полезным, но смотрите, и песка, кстати, мало. Но есть одна такая личная особенность, видите, он не вкусный, не презентабельный. Он не улыбается, он не умеет тебя продавать, не умеет, не любит, не хочет. И когда он приходит на собеседование, ему задают вопросы личного характера, он может злиться. Он не буду отвечать, мое личное дело. Может прийти на собеседование в чуть-чуть, не знаю, футболки и не бритый, если вот, и вот, вот, вот внешний фактор, он себя плохо продает, но, и, как правило, если вот мы такое видим, это нас отталкивает, это, это мы его не берем, что является огромной ошибкой. Потому что вы прикладываете массу усилий, выкладываете большое количество денег в то, чтобы эти шарики пришли к вам на собеседование и их нанять. Он приходит просто вот в таком виде. Если вы не знаете, как за этим вот внешним невкусностью увидеть его продуктивность, то, к сожалению, их не берут, что является большой ошибкой. А еще вот такой вариант бывает. Скажите, кому-то из вас а, -то... осталось? Ну только начали. Так, что здесь минут осталось. давайте пролистаем, но идея такая, что если нам приходится с вами нанимать, хотел кому-то нанимать специалистов без опыта молодых, зеленых, вот они <coughs> девчат, которые только закончили институты, школы, ПТУ, и вот нам надо идти на работу. Вот. Если вы таких нанимали, то есть два, два варианта. Вы нанимаете, начинаете его обучать, начинаете его обучать. И есть те, кто легко обучаются, нанимают, становятся хорошими сотрудниками, а есть те, которые не обучают или плохо обучаются и приходится увольнять. Вот как из таких людей научиться разбираться и находить кого? Вот мы в этом помогаем. Позвольте я тогда даже... важно в этом моменте. Да? Хорошо. Вот Beformia, это вот эти компании по форме. Это четыре фактора, на что стоит обращать внимание э, при подборе персонала. И самое главное, самое важное ⁇ это продуктивность. Способность человека давать результат. Способность человека приносить пользу компании. Это самое главное и самое важное. Следующее у меня ⁇ личностные качества. И оценивая личностные качества, мы смотрим, подходит ли конкретный человек к конкретной работе. В следующий момент мы смотрим мотивацию человека, что является движущим импульсом для человека, почему он хочет найти работу в вашей компании, что им лично движет. Последняя очередь это профессиональные знания его. Почему? Знаете, я хочу вам снова скорее, потому что у сейчас просто времени на надо. Я могу догадаться. Не, не, с удовольствием Давайте мы быстренько поговорим сейчас о собеседовании. Все-таки мы на эту тему поговорили, как отличать продукты а от Вот любую профессию можно разбить на три составляющие. Бытийность. Вот пекарь. бытийность? Он Он думает о себе о пекаре. У него мнение о пекаре. Он планы строит на пекаря. Что он делает? Он делает то, что должен делать, делать пекарь. Месяц тесто готовит начинки. И что он имеет в результате? Вкусную выпечку или готовую булку хлеба. Согласны? Это результат деятельности пекаря. Вот скажите мне, пожалуйста, какие обычно вы задаете вопросы на собеседование. Вот теперь я ваш кандидат сейчас, я сейчас перед вами стою, и вот вы хотите что-то по мне узнать. Вот, вот не только вот я пришел перед вами сегодня. Задайте мне вопросы, которые вы задаете на собеседование. Я цель по работы. Еще раз, вопрос. Я цель по Какая цель у для меня вопрос? Как вы думаете, из какой категории этот вопрос? Это отвェтительность, это мои идеи, какие мои идеи по поводу того, почему я еще работаю? Точно? Еще вопрос. Почему ушли с последнего места? Почему работы? я ушел? Точно? Из какой категории вопрос?